Всем привет, дорогие друзья, подписчики. Вы долго ждали, когда я выпущу новую серию. Сегодня, друзья, мы прямуем на столок проверять, есть рыба или нет сейчас. Уже середина весны. Май. Сегодня у нас 12. -е. Сегодня, друзья, мы выбираемся, чтобы посмотреть. Закидаем, положим возле пыт. Если возле пыт не будет никакой реакции, то пойдем в камыши, по положим. Бачим, какой результат. А если вам понравится, какие ролики я снимлю. Лайк, подписочка на мой канал. Приглашение знакомых друзей. Ну, и погнали, друзья. Сейчас мы доберемся, и я там включу камеру. Погнали. Вот, ребята, мы пришли. Бачу, тут полный. Водичка так, так набралась после этого все. Вот возле берега. Сейчас пойдем до наших плит, которые там находятся. Позабрасываем. Если там ничего не будет, пойдем там проверим. После моста ничего, что снимать, никакой реакции. Пойдем в камыши, все. Погнали, друзья. Друзья, мы пришли на наше место, где мы вот тут рыбачим. И то расслабили много рыбы. Ну, Но... Здесь воды уже бачу под берег уже набралось. И даже камыши затопило. После дождя бачу воды побольше. Ну сейчас попробуем позаброс. Сделаем пару забросов. Если ничего, пойдем дальше. Погнали, ребята. Сейчас буду расслаживаться и делать первые забросы. Погнали. Ребята, у нас попался первый карпик. Такенький, с ладошечкой. Будем закидывать в наш садок. Будем делать забросы. Уже бачу, рыбка начала клювать. Я вот пришел в камыши. Начал актив. Вот возле плит вообще ничего. Волны там бьют по камням. Вот я пришел и вот уже результат. Вот такие. У нас первый карпенок и там еще карасик у нас первый. Ну что, будем делать заброс и дивиться, что у нас попадет. Погнали! Делаю заброс Ждем поклевочки Ребята Уже бачу обед Вода начала прогреваться И рыбка начала Клевать пока там пытается клюнуть рыба играя с гачком пытается объезд уже да, одну наживку уже съела, а вторую еще не успела. А такая у нас хитрая рыба на весне. Вообще ничего не не клювала, а так уже середина весны, может скоро третий месяц весны пиде и будет обалденная рыбалка, друзья. Рыбка уже пиде, али там уже Будемо вже тащити багато риби. Вон бачу, там трошки возле камешей рибешка стрибнула. Либо карасик, либо ще якась. Странно, дуже, что-то круто, по полу круто, но что, чтобы дергало, что-то не видно. Но сейчас не клюну, будем вытягивать проверять. Да, Наживка. на наживку. Хитрый карась попался, либо карп. Ну у нас если тут карпики и караси, может попадется какая-то другая рыба. Платвоичка. Либо толстолобик. Амуры, щей, карпы. Ладно, делаем еще раз заброс. а Все, сделаю заброс. Ждем поклевочки. 6 шесть там рыба. О, приемы. Резко все на жилку съела. Ладно, ребята, я уже когда уже будет хорошо нормально рыба уже клювать, я буду снимать, какую я рыбу пойм, по, по, ну, поймаю, чтобы уже не мучить вас друзья у нас попалась очередные два карася сразу на два гачка обалдеть такие два карасика попалось, гарных будем забрасывать это наш садочек и будем делать следующий заброс погнали ну друзья у нас очередной карасик попался будем закидывать следующий и гарный карасик уже рыба потеплее стала, водичка, начала рыбка активно плевать, потом делать запросы, смотреть их, что это, Красота. Птицы поют. очередной покрылки, друзья. И будем смотреть, что у нас появится. А, проверяем. Да, зевая на и так тихо. Караси, да, караси быстро обидают. Объевая на Еще, сейчас сделаем пару забросов, проверим, подавимся. Уже начало потеплее вставать, друзья. У нас уже. Вот такой карасик попался. С ладошечку такой карасик. Будем закидывать до остальных. А в конце ролика я покажу вам скидку сколько... карасики. Сойский. Спасибо, смачил этот хлеб. Я вот что интересно заметил, если рыбы кровь добавлять у хлеб, то она хорошо еде, ну клю, клюе. Не знаю, чем это связано, но они на кровь, с запахом крови на хлеб они моментально идут. Сейчас будем делать заброс и смотреть какой будет результат не знаю чем это может быть связано ждем по покрылки надеемся какой результат будет солнышко вышло начало греть опа я хорошо подвода подводу пришел а все такие оказался. Ну мы их закинем. А потом выпустим этих маленьких таких, видишь карасики такие. Проплывал мелкие. чтобы за раз на гачок не попадался. Потом мы их когда будем идти домой выкидаем, возьмем сюда побольше. Так. Ладно, что у нас сегодня рыбалка удалась. И богато рыбки наловили. Все. Делаем заброс. Все. Теперь ждем очень мало это но резко так плюну. Опа. Капец, у нас одна мелочь. Ладно, цей поменьше, это уже слишком маленький. мы их отпустим. Еще меньше. не, вы, не вытримаю. А типа побольше вытримают, а те не. Их мы можем отпустить таких. Малечек. Хай бежит, мы таких покрупнее возьмем, а сами мелкие они долго не протримуются а типа старше протримуется, у них там место побольше воды. Тут мальков, бачу, много разбилось, наверное за год прошлый, помню, мы набивали таких с ладошку, вот таких прямо, больше за мою руку, троха, эти караси попадались, черный карась золотистый и серебряный такие жирненькие кабанчики пойдут разжилась она ладно за прикормки за это время тут когда, может кидал и прикормку все места и тут рыба хорошо клювала ну а тут больше водится тут камыши тут и еда корни тенек, им тут хорошо, тут они спокойно можете и икру отваживать, и жить в этих камышах. Так. Покажу. В следующий раз, друзья, возьму с собой прикормку, ароматизаторы возьму больше наживок. Просто на цей раз я пришел думал на хлеб половить. Раз помню на хлеб богато. попадалось попадалось. Вот сейчас хочу проверить, ребята. Пута каша Бенгер. окружите Что-то было очень крупное, но она на жилку, спалась на жилке, пыталась заглотнуть, она резко отбросила, что-то крупное было, аж с толщей воды прямо тяжело было тянуть. У нас такой карасичек попался, зацепилась за брюшко, она нам отпустим, ах, и бежать на маленький. Блин, я ему брюшка пробыл. Наш кроп из него брюшка. вот ему трошки сзади бачок, ему ничего не было. Видно. Делаю заброс, ждем у следующей поклевочки. Вот, ребята, мы уже закончили нашу рыбалку. Смотрим, какой улов у нас вышел. торбена карасей вышла, красноперого, карпики. Но рыбалка у нас удалась, друзья. Будем собираться и идти домой. Надо будет пошукать и кисть ветру. Все. Ну, что, друзья, мы собрались, будем идти уже домой и отправляться. Бачу уже что-то натягивает тучи. Наверное, на дождь. Вот будем уходить отсюда, чтобы ты узнал, что я дождевика с собой не брал, и зонтика тоже нема. Будем отправляться домой, друзья. А кому понравился вот такая рыбалка, я показывал, каких экземпляры ловил, и какие мы показали в конце рыбалки, что у нас было часто крывало, я вытаскивал, а бывает, что э, срывались, я тут вот не получалось такие кадры, друзья. Ну, кому понравился этот ролик за долгое время, пишите лайк. Ждите продолжения ролика. Всем до встречи Всем пока.